Так, всех приветствую, это Виктор. И, собственно, день первый. Пробираюсь я через тернии к нашим глубинам, к нашему приводу ГРМ 1ВД, крузак. Так, даже не знаю, с чего начать и как помягче выражаться. Ну, ладно, поехали. Буду вам показывать, осуждать никого не буду. Осуждаешь, предлагай. Так, поехали с первого. Снял радиатор. Весь процесс разборки запечатлен на экшн-камеру. Будут видео ускоренной съемки. Значит, первое. Так, патрубок радиатора, вот этот надо обязательно поменять, нижний. Он задевал об шкив генератора. Еще немного и привет, мотор. На ленд-крузере нету датчика оповещения о низком уровне антифриза, есть только стрелка. И, как правило, летя по трассе, вы смотрите на трассу, а не на стрелку. Ну, со всеми вытекающими последствиями. Так, это первое. Патрубок просто надо двигать в сторону. Вот, и проверять, когда у вас мотор запущен, первый запуск там. Все это осматривается. А далее снял, собственно, радиатор. Разбираю тут навесное. По навесному вопросов нету. Есть вопрос к одной муфточке, там Bracket Hub SFN она называется. Она шумит, ее желательно поменять, но не критично. Вот. По остальным шкивам, роликам все в порядке. Здесь не хватает петельки нажимной, чтобы не давить на ролик, а именно на натяжитель, на основу. Вот. Ну, я смотрю на какой-то номер странный. Возможно, она мененная деталь, контрактная. Так. Далее снял, собственно, он тут наш трубку с патрубком. Видим термостат, правда, он стоит вверх ногами. Вроде как на всех машинах он должен вот этим обратным клапаном стоять вверх. Он спускает воздух. Ну ладно, идем дальше. Снял насос гидроусилителя и видим наш натяжитель. Вылет солидный, износ как бы есть. Но есть еще один такой маленький нюанс. Натяжитель не затянут. Поэтому в любом случае надо снимать всю плиту, глянуть, может там и второй отворачивается уже. И затянуто ли все остальное. На всякий случай снял еще крышечку, проверить затяжку ТНВД. Ну, хотя ее было не обязательно снимать. Но тем не менее я снял, посмотреть. Далее. Есть нехватающие болтики, но они не сильно важны. Вот, особенно на лобовой плите, я не знаю, может, ну, вроде как ездила. Далее. Также не хватает кронштейнов упорных на патрубке кулера. Как мы видим, патрубки кулера все замаслены, а замаслены они из-за того, что они при надуве стремятся разойтись в стороны и слететь со шлангов. Кронштейн придерживает все это дело. И вот этой замасленности быть не должно. Далее также сам кулер. Обычно, когда вы затягиваете вот такие штуки прорезиненные, да, вот так вот, обычно там стоит втулочка металлическая, чтобы эти штуки резиновые вот так не расплющивались. И у нас кулер не гулял. Далее, что еще добавить? На самом деле есть еще отдельное видео. Но пока на сегодня вот так. Сальник, кстати, тоже стоит. Он должен стоять чуть глубже, на 1,5 миллиметра. Так что немножко неправильно. Далее, что еще обнаружилось? Тоже. То есть ключевые моменты, самые важные, что вот патрубок мог вот лопнуть и привет, мотор. И второе, это тут отдельно, не знаю, кто устанавливал эту Вибасту, как бы 200 и вот это вот. Но это ладно. Она стоит на какой-то непонятной штуки. И эта непонятная штука нам почти уже дотерла до дыр радиатор гидроусилителя. Он также мог скоро уже уйти. То есть вот такие моменты пока. Посмотрим, что будет ждать меня дальше завтра. Я все-таки систему тут не обманешь. Крышки клапаны обязательно снимать. Вот. То есть плиту еще можно выковырить, а поставить обратно не получится никак. То есть прокладки там заживутся по технологии и правильнее. Я как бы стараюсь иногда экономно разобрать, чтобы не терять свое время. Но все-таки придется соблюдать технологию разборки и сборки. И придется тут разобрать дальше все две клапанные крышки.
Посмотрим, что нас будет ждать там. Надеюсь, ничего серьезного. Что ж, ладно, всем пока.